Большой привет, с вами Лунная Дракониха и добро пожаловать на мой канал. Это обзор на вот такого вот толстопузика громокогтя от фирмы Playmobil. Совсем недавно я получила посылку с ним, заказала я его с Авито. Кстати, я очень давно хотела эту фигурку, на самом деле. Я очень давно не заказывала фигурки драконов. И вот я его нашла на Авито, стоил он 4200 без учета доставки. То есть в комплекте был просто дракон и просто шлем. Ну, честно, я, конечно, считаю, что, наверное, это все же дорого для этой фигурки. Он не функциональный, он ничего не умеет делать, он просто клевый громокоготь, он просто толстячок. Но, тем не менее, я его хотела в коллекцию. У меня не так много плеймобильских драконов, а именно беззубик, простиголов, сарделька, дневная фурия. Ну и все. Вообще, я так-то не являюсь прям фанатом плеймобильской коллекции. Мне нравятся далеко не все драконы, и громокоготь это был последний персонаж, который мне реально нравился из этой линейки. Да и в моей коллекции до этого присутствовал только один громокоготь от спинмастера, это который этот темно-синий, в общем. Это громокоготь, или шлемонос, или просто ноунейм синий дракон с броней. В общем, называйте как хотите, но в целом он клевый. Наконец-то я снимаю при нормальном освещении, и вы можете видеть все вот эти вот чешуйки, это клево. Тут у него логотип фирмы Playmobil. И, кстати, да, у всех плеймобильских драконов беда с крыльями. Точнее, если вы купили себе Playmobil дракона, будьте готовы к тому, что вы либо не сможете ему ставить крылья, либо они будут вываливаться. В общем, тут нету никакой золотой середины, тут либо плохо, либо еще хуже. Конкретно мне он приехал с разобранными крыльями, то есть я их вставляла, и для меня это был ад, потому что сначала я думала, что одно крыло вообще не вставится, а другое крыло просто вываливалось. Но сейчас, как вы видите, все хорошо, и крылья у него тоже двигаются, но это меня бесит очень сильно в Playmobil. Вот, но крылья у него поворачиваются вот так, вверх-вниз, они тоже умеют делать, но если очень сильно гнуть, то оно просто вывалится отсюда, и вам придется его вставлять заново. На спине у него красивый синий гребень, он, кстати, резиновый и очень приятненький на ощупь. Это его башка, у него немножко открывается пасть, вот так, это максимум, и снимается вот эта вот железная броня, очень легко, как вы видите, одним движением я ее сняла. Очень важная деталь, на самом деле, в его образе. Без этой фигни я бы его, наверное, даже не купила. Но вот так вот выглядит его лицо. Очень милая мордаха, вообще как бы чудесный громокоготь. Еще у него есть толстая пузика. И вот такие вот углубления в ногах. Вообще не знаю, зачем это сделали. Тут у него написано Playmobil 2017, бла-бла-бла. В общем, остальное нам вообще не важно. Видимо, он вышел в 2017 году, и, как я знаю, громокоготь это, наверное, одна из самых редких фигурок из линейки Playmobil драконов именно по КПД, потому что мне он попадался реже всего на Авито, а цены за него ломят как можно больше. Вот так это могу сказать. Типа вот беззубики, дневные фурии, это всякие громгильды, это база, как говорится, а вот громокогтя найти оказалось более сложно. Тут он у меня не стоит только из-за такой вот поверхности, а так он вообще стоит достаточно хорошо. Вот эта вот его броня, она пластиковая вообще. И вот так вот она вставляется. Одним движением. Все. Не вываливается, не отваливается. Вообще чудесно, в общем. Также у него, кажется, двигаются... Да, у него двигаются передние лапки и двигаются задние лапки. Вот. Хвост у него полностью пластиковый, не резиновый, не гнется. Вообще никак вы его не согнете. Только если пополам сломаете. В общем, наверное, громокоготь это теперь один из моих самых любимых плеймобильских драконов. Наверное, у меня был самый любимый это беззубик и простиголов. Теперь, наверное, это все же простиголов и громокоготь. Да. А, кстати, да, я вот что-то забыла сказать про его глаза. Они желтого цвета и, в принципе, очень даже выделяются. Очень мило это выглядит. И давайте я его сравню с громокогтем от спинмастера. Он у меня как раз там лежит, и я его могу достать сейчас. Вот так вот выглядит этот громокоготь, шлемонос, ноунейм синий дракон, называйте как хотите. Вот такой вот он. Он маленького размера. Я не знаю, как показать его по сравнению с моей рукой. Смотрите, вот этот вот чел и вот этот вот чел. Очевидно, этот больше. Броня у них, кстати, тоже выглядит абсолютно по-разному. Мне кажется, что все же круче сделано, как от Playmobil. Ну, смотрите на вот это и на вот это. Тут определенно этот выигрывает. Но в плане крыльев я все равно всегда буду ставить лайк драконам от спинмастера, потому что тут крылья не вывалятся, тут они вывалятся, и вы будете мучиться их вставлять. Тут же такой проблемы не будет. Но, кстати, да, в плане функционала, несмотря на то, что внешний вид круче у этого громокогтя, но у этого функционал круче. Он умеет отбрасывать свою броню вот так вот. Это клево! Это очень клево! И как бы вот как она выглядит на две половинки разделенная. То есть тут она упрощена. Броня, она выглядит не столь прям вообще офигенно, но как она спадает, это клево.
В общем, это очень клево. А еще что мне нравится в этой фигурке, это вот этот вот переход от темно-синего к такому вот бежевому цвету. Да, он мне немножко поцарапанный, потому что фигурка вообще старая, очень у меня это... Вот. Но в целом выглядит он вот так. Еще у него нету зрачков. По-моему, ни у каких громокогтей, шлемоносов нету зрачков. Именно вот этих вот. Но это не точно, кстати. В общем, давайте подведем итог. По функционалу мне больше нравится вот этот чел. По, так скажем, внешнему виду мне больше нравится плеймобильская фигурка. По внешней реализации во всех вообще критериях выигрывает Playmobil. Но по функционалу, по удобству, в плане вот этих вот крыльев, естественно, выигрывает дракон от Спинмастера, потому что у него эти крылья не вывалятся, там не сломаются, и вы не будете мучиться с постоянным вставлением их. У Playmobil драконов эта проблема очень часто как бы вылезает, с ней ничего нельзя сделать, здесь вот фигурка старая, то, возможно, крылья вообще разболтаются. В общем, такое себе. Ну и броня мне больше нравится, конечно, у плеймобильского громокогтя, но у спинмастера она отлетает, это клевая функция, несмотря на то, что, ну, над внешним видом можно было бы и поработать, мне кажется, намного больше, и сделать громокогтя вот такого вида. И, кстати, да, посмотрите все же, насколько они разные. Тут у него такие шипы, тут они у него вот такие вот резиновые, большие, пластиковые, голубого цвета, тут он весь темно-синий, то есть однотонный, там, ну, уже вот не считаю. То есть, ну, разница в них, конечно, колоссальная. И я не могу сказать окончательный вердикт все же, какая фигурка лучше. Но по внешнему виду мне больше нравится все же плеймобильская фигурка. На этом все. С вами была Лунная Дракониха. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Следите за выходом видосов, шорцев, в общем, всего-всего. Всем пока.